На конкурс дети читают стихи. Жлудова Анна, 11 лет, город Первоуральск. Первоуральский поэт Наталья Викторовна Шармина. Танцплощадка. Танцплощадка в корабельной роще. Между проходной и городком островок, где на судьбу не ропщут, где душа поет, забыв о том, что гремит война, катясь на запад. И шумит завод трубой звеня. Молодые парни и девчата соберутся на исходе дня. Баянист лихач вернулся с фронта. Не сплясать, протезная нога. Мастерски сыграет все экспромтом. От фокстрота и до гопака. Риориту крановщицы кружат. Развивают в темпе юбки клеш. Легкостью и грацией подружек залюбуясь, мимо не пройдешь. Все для фронта, для одной победы. Утром смену или с танцев ночь. В плавном вальсе позабудешь беды. Сон осенний прогоняя прочь.